Ребята, давайте пойдем в похуят. Серьезно? Только собаки не бывают. Для кого как, Фокси? Да, Фокс, твой эндоскелет сделан для бега, а наш нет. Ладно, так уж и быть, сейчас понимала. А вот и я! И Про меня вы не забыли. Что, снова пришли проиграть? К сожалению, нет. Мы пришли за тобой, лисенок. С чего ты мне с собой пойду, кошмар, гребаный? Я тебя загипнотизирую и все. Ребят, простите, я не виноват в том, что сделал. А нас забирает двоих. Да, я соберу твоего зайчика. Что? Нет, не надо! Хелпи использует голограмму. Бобан-2 был поражен гипнозом. Черт! Ладно, смываемся. Фокси! Мы спасем Фокси. Да, мы не поняли. Они, надеюсь, взяли Фокси. Наконец-то мы встретились, Фокси. Слышь, ты кто такой? А ты успел угадать нашего господина? Все, хватит с него. И что ты сделаешь? Убьешь меня или что? Конечно же нет, зачем мне убивать такое жалкое создание? Я просто возьму твою душу зверя. Душу зверя? Всем привет! С вами я, Глюк. Сегодня я вам расскажу про душу зверя. Без души зверя аниматроник не может кастовать атаки. Это очень плохо.